С вами Женя. Саня. Hey guys, с вами Женя. Hey guys, с вами Женя. Nice. Привет, ребятушки. Ну что же, у нас сегодня по заглавлению вы уже все поняли, что мы будем сегодня ехать на море. Ну завтра, конечно, Сонь, что ты ко мне подлезаешь? Мы будем ехать на море. И вот как, будем собирать вещи там. А сейчас мы в ванной будем выбирать шампунчики. Зубные щетки у нас другие уже, колгейт у нас там уже. Так, вот тут нам нечего делать. Так, мы идем в другую комнату. Я думаю, щетки мама уже приготовила. Так, по ступенькам. И вон наш шампунчик. Вот Хэдди. Это такой шампунчик, очень вкусно пахнущий. Да. Он для волос. Такой красивый Хэдден. Давайте. Кто любит Head and Shoulders, я его обожаю. Он Я чисто его его обожаю. от перхоти. Такой с другой стороны, сейчас посмотрим. Сколько там миллилитров? 90 миллилитров. Ну, такой Хэдден. У нас есть такая джинсовая курточка. Просто супер. Вот такая. С Микки Маусом. Штаники. Я его Еще обожаю. одни штаники, маечка. Ой, трое носков. Штаники, колгейт. Колгейт тут там. Еще, ну, короче, купальники, кофты. Такой никогда не покупайте Кэлгейт, он вонючий. Да, мы Кто его... любит, может покупать Ну, мне не нравится, да. да, У нас пижама есть. корешком. Так, у нас такая юбка, такие кофточки. Вот такое. Так, дальше будем выбирать игрушки. Так, Меня уже крем. да, кремушек от комаров, бальзам какой-то. Да, потому что Вот у меня такой. очень много комаров. Да, Санька очень много кусает. Вот. Теперь куклы Лолы. Это наше святое. Да. Святое. Вот так, у нас тут и слаймовые куклы Лол. Господи, я говорю про куклы Лол, показываю слаймы. Ну ладно, смотрите, у нас слаймы. Я не знаю, какой взять. Какой будем брать? Не знаю. Тоже не знаешь. Палеточку. Не, палеточку я не хочу. Давай возьмем вот этот слайм. Вот этот вот такие. Розовенькие. Короче, обзор будет. Короче, берем все. Да. Все Кроме забираем. вот этого и вот этого. Да, вот это. Я еще не выложила видео про вот такие маленькие обзорки, но скоро будет уже выложено. Конечно же, моего слоника мы возьмем. Детский. Слоника, да. Так, где-то у нас тут были куклы Лолы. У нас тут домик для куклы Лолы, мы сами что-то. Вот, Куклы Лолы тоже берем. Будем показывать. ну, давай. Ага, я еще принесу сейчас. Они у нас разбросаны по всему дому. Вот куклы. И вот Лолы. Господи, Сонь, помогай со своими Лолами. И вот Лолы. Господи, и там Лолочка маленькая. Так, давайте так буду брать. Ой, Сонь, подними. Вот еще в пакете Лол. Короче, у нас просто разбросаны Лолы. Да. О, Господи, так, давайте это будет обзор в следующем видео, как мы будем брать на море Лолы. Короче, Лолы мы берем на море. В следующем видео будем разбирать куклы Лолы. Будем какие брать, какие не брать. Посмотрите, малышка моя любимая. Да, мы снимали обзор, покупали ее. Мороженое там ели. Вот такая малышка с сумочкой была. Кстати, ну сейчас будем... Так, шорты. Главное, чтобы не грязь. Так, это муха. Брысь. Грязные шорты уже плохо. Короче, очень много всего. Будем сейчас следующий обзор будем снимать уже на куклу
Флот. Мы здесь снимаем по 2 видео. Не забывайте подписываться, лайкосики такие. Лайки. Мы очень рады, если хоть один подписчик будет больше, потому что уже 5 подписчиков. Так себе как-то. Ну, хоть 5 подписчиков. Ну, можно сказать, что 6 со мной. Я что, на себе лайки ставлю, когда вообще 0 лайков было. Но дизлайков у меня вообще прямо 0. А только лайки. И за это я вас очень сильно люблю. Передаю привет Кате Мар, моей подписчице. Чё, Юли? Так, давайте к зеркалу ставим. Как это? Янаки. Так, Вика Шоу. Соня обожает Вики Шоу и Чау Юля. Она просто смотрит их, как и я. Подписывайтесь, пожалуйста, на их каналы. Просто я не могу ставить лайки на планшете своем. Это у меня заблокировано. Аккаунт. Давайте, короче, включим телек, чтобы было поинтереснее хоть смотреть. Да, потому что у нас... Приеду с моря, короче, вам было в день выложу 5 видео, потому что вот я, мам, что-то там было. Короче, Да, Женя обожает прекрасно меня. короче, у нас давайте вещи будем смотреть. Еще раз я вам все покажу. Тут, да, неплохое. Короче, шампунчик у нас есть, зубная паста есть. Вроде как все. Куклы есть, все есть. Будем еще собирать на второй видосик. Короче, ну ладно, всем пока-пока. И до встречи в новом видео. С куклой Камило. Всем пока-пока.